16 жовтня кредитні спілки в усьому світі відзначають міжнародний день кредитних спілок, усвідомлюючи те, що вони працюють заради блага людей цього ж дня і Марганецьку кредитну спілку єднання через природний закон прийшли привітати гості. Я би хотіла зачитати поздравлення і сполняща голови дорожкова калави Гукенка Нікола Васіліча, шановні голова спостережної ради Стукала Ніна Миколаївна і голова правління Трифоно Микола Васильов. Щиро вітаю вас і всіх ваших членів кредитної спілки, єднання через природний закон з міжнародним днем кредитних спілок. Вже понад 20 років кредитні спілки працюють в Україні за девізом Свій до свого по своє». ваша спілка палочка виручалочка вже майже 12 років задовольняє потреби марганчан та жителів навколишніх селищ у взаємному кредитуванні. Ваша ринкова ніша соціальні мікрокредитування, малозабезпечених верст населення. населення, дива трапляються там, де в них вірять, і ваша щоденна робота тому безапеляційний доказ. Ви прагнете, незважаючи на будь-які негаразди, допомагати людям, вирішувати їх фінансові справи, поліпшуючи їх добробут та сімейний стан. Бажаю терпіння, любові до людей, виваженості в рішеннях і впевненості у своїх силах, успіхів та фінансової стабільності. З повагою виконуючи обов'язки міського голови, секретар міської ради Микола Васильович Лук'яненко. Добрый день, друзья. Я очень признателен Николаю Васильевичу за это приглашение поучаствовать на этом достаточно серьезном празднике, потому что Николая Васильевича, я знаю, скажем так, с юных лет, можно сказать. И когда он учредил здесь кредитный союз, назвав его единство через природный закон. Меня поразило настолько метка, настолько взвешена, настолько, ну, я даже не могу выразить это, было название, дано метко. И скажу так, вот, мы все знаем, как корабль назовешь, так он и поплывет. Этот корабль, благодаря этому названию, он, я желаю ему очень прекрасного плавания. Да, его много лет успешного существования на, на благо наших граждан, потому что то, что они сделают в городе, э, мы все знаем, что этот кредитный союз наш Марганецкий под руководством Николая Васильевича, он э, много лет зарекомендовал себя как наиболее честный кредитный союз мне кажется, в Украине. Кредитный союз в нашем городе знают все, многие пользуются услугами этого кредитного союза. И сегодня, в этот праздничный день для всех кредитных союзов нашей планеты, мы нашему кредитному союзу, города Маргенца, желаем, ну, в первую очередь Николаю Васильевичу, крепкого здоровья, чтобы он постоянно и долго правил этим чудесным коллективом, где работают такие прекрасные женщины, чтобы жители нашего города пользовались услугами нашего кредитного союза, как уже было сказано выше предоставляет услуги по многим направлениям. Это честный банк, который честно работает со своими клиентами. И все клиенты довольны. Ну, в заключение, что хочу еще пожелать. Пожелать всем крепкого здоровья, счастья, мира над головой. Кредитна спилка, єднання через природний закон – це якість і впевненість у дні завтрашньому. Удачи, благополучия, процветания, финансовой удачи. Молодости и еще много лет прослужить. Дорогие друзья, сегодня праздник. Праздник такого день, когда говорили вчера метрологи, что будет дождь, а сегодня солнце. И сегодня праздник не только Всемирного дня кредитных союзов. Сегодня еще праздник шефа. Сегодня еще праздник врача-анестезиолога. И тоже это всемирные праздники. Приятно мне то, что на всемирном кредитном движении у нас присутствует сегодня больше 101 страны мира, которые создали в каждой стране такие вот небольшие может быть даже и большие кредитные союзы которые как палочки выручалочки помогают нам в тех вопросах которые связаны и с развитием и с продвижением новых каких-то программ идей инноваций и конечно же с помощью для тех кто в ней нуждается Щоб усмішка цвіла, і злагода була, і не знали побіг ми лихого. на наступні віки щастя й доля прийшли і до нашого рідного. Роду. объединившись в кооператив и многие проблемы разрешив, идете вы к единой цели рядом, сторонники одних идей и взглядов. Так пусть кредитному союзу предстоит согласие стать крепче, чем гранит. А всем работникам союза мы пожелаем счастья дружно! Взаимопомощью финансов, кредитный кооператив, дает нам равные все шансы мечты о счастье воплотить он стал для банков конкурентом. Народный кооператив с серьезным очень аргументом, несущий только позитив. Работник кооператива всегда здоровый и богат, чтоб жизнь была твоя счастливой полвека минимум подряд. Самых умных, честных и красивых, тех, кому все горы по плечу, работников кредитного союза я поздравить искренне хочу. Вам добра, здоровья, мира и, конечно, денег, как без них. С праздником, сотрудники, кооператива! И на депозит вам этот стих. Кредитный союз – место, где сбываются мечты. Там выдают кредиты и наличку. Сидят там люди небывалой красоты, Принимая деньги на сберкнижку. Кооператоры, вам поздравление это! Союз кредитный праздник отмечает, сегодня все сомнения под запретом, на, на лицах добрые улыбки расцветают. Кредитный союз, хотим тебя поздравить, и хотим пожелать тебе добра, хороших, радостных клиентов и быть рядом с нами всегда. А сколько мы вместе научились в объединении успешном вашем, в труде совместного добились, и пусть союз вас радует и дальше. И мы начнем викторину для вас. Как мошенники называют пачку бумагу, которая не является деньгами, но имитирует их. Бумага. Купюры. Нет. Нет. Доллар. Нет, нет, нет. Молодец. Дорогие друзья, дорогие гости, дорогие наши дети, школьники и дорогой наш ансамбль нотки. Есть такой в школе закон, который, наверное, все мы изучали и будем изучать по физике. Закон причинно-следственной связи. К каждому действию возникает аналогичное противодействие. Шопоси, Штейль важны, как аукнется, так и откликнется. Молодцы! Поэтому я принял такой вот подарок каравай, а теперь второй каравай я вручаю руководителю нашего замечательного ансамбля «Веселые нотки» Светлане Александровне. благодарности всем присутствующим здесь, тех, кто сегодня вместе с нами отметил этот замечательный праздник, этот замечательный солнечный день, чтобы у каждого из вас были мечты. Мечты самые лучшие, мечты души, мечты любви, мечты радости, мечты всего того, ребята, чего вы хотите в этой прекрасной жизни на нашей прекрасной планете Земля. И в пространстве, и в космосе мы вместе сотворяем мир любви, улыбок, красоты и, конечно же, вашей прекрасной мечты. Здоровья всем, счастья всем, улыбок и хорошего настроения на весь день и на весь год! Приєднуємось до поздоровлень кредитній спілці єднання через природний закон та бажаємо їм наснаги довгих років та вдячних клієнтів.